Всем здравствуйте! Сегодня компания Мотодор разгрузила очередную партию мотоциклов из Европы, из которых Honda ST1100 Pan Европа с тремя кофрами, Yamaha XG600 версия N, Kawasaki ER5, также Suzuki Katana 1100, Kawasaki ZX9R и Honda VFR 750. Также компания Мотодор возможно купить мотоцикл в кредит. Звоните, расскажем, покажем. С уважением, компания